السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता खुतबे में जिक्र हुआ था कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने Бисмиллахир-рахманир-рахим. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में महव होकर Хазур говорит, в прошлой пятничной проповеди было рассказано о том, что Хазрат, обетованный Мессия мир ему, растворившись в любви к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, понял повеление священного Корана и понял суть таухид, единобожия, потому что без посредничества святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, невозможно понять истинную суть единобожия и невозможно обрести знание священного Корана. Поэтому вместе со словами «Ля илляха илlallah» очень необходимо понять слова «Мухаммаду Расулуллах». Мухаммад — посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и является истинным и практическим примером и образцом следования словам «Ля илляха илlallah». Сегодня в этой связи я представлю некоторые цитаты из Писаний Хазрата обетованного Мессии мир ему, в которых говорится о том, что является истинным таухидом, единобожием, и в чем суть таухида, единобожия, и каким образом, следуя этому, человек может быть назван поистине исповедующим единобожие. Хазрат обетованный Мессия мир ему в толковании суры Ан-Нас рассказывает о важности слов «Иляхин Нас», Бог рода человеческого. Хазур поясняет, это является продолжением толкования слов «Роббин Нас», владыка рода человеческого, и «Маликин Нас», царь рода человеческого. И дальше он дает толкование слов «Иляхин Нас», Бог рода человеческого. Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Я хочу сообщить о том, что в начале в этой суре Всевышний Бог изрек «Раббин Нас», затем Он изрек «Маликин Нас», и в конце Он изрек «Иляхин Нас», что означает, что Он тот, кто является основной целью и тем, в ком нуждается человек. Кого называет Илях, Бог? Богом называет того, кто является Максуд, тот, кто является целью, Мабуд, тот, кому поклоняется, Матлуб, искомый, желаемый, тот, в ком нуждается. Хазур разъясняет, Максуд — тот, кого человеку
необходимо обрести, कोई मतलब नहीं, тот, кто для него является целью, или тот, для достижения которого истинному единобожнику необходимо приложить усилия, и в нем мы и нуждаемся. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает. То есть слова «Ля иляха илlalлах» означает, что кроме Аллаха нет никого другого, кому бы я поклонялся, и нет никого, кто являлся бы моей целью, и нет никого, в ком бы я нуждался. Истинным единобожием и является то, чтобы только Всевышнего Аллаха считать заслуживающим всякой хвалы и прославления. То есть, какие бы ни были слова хвалы, они должны быть связаны со Всевышним Аллахом. То есть, к Нему они возвращаются, и Ему принадлежат. Это и является истинным единобожием. Затем обетованный Мессия мир ему изрекает: единобожие проявляется совершенным образом только тогда, когда его единая сущность является дарующей все желаемое и является лекарством и средством от всех болезней. Это и является значением «Ля иляха илlalлах». Суфии понимают слово «илях» как махбуб, любимый, максуд, цель, и мабуд, тот, кому поклоняются. Несомненно, это является истинной правдой. И до тех пор, пока человек совершенным образом не следует этому, в нем не укрепляется любовь к исламу и его величие. Когда человек поистине будет действовать согласно словам «Ля иляха илlalлах», тогда в нем будет укрепляться любовь к исламу и его величие, и иначе это будет просто слова. Затем, рассказывая о величайшем и совершенном учении ислама, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: это учение о Боге является милостью Бога, которую мусульмане получили благодаря исламу. И эту милость принес посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Под каким бы углом зрения мы ни смотрели на нее, она является для мусульман поводом для большой гордости и честью. Богом мусульман не является какой-то камень, дерево, животное, звезда или какой-то мертвый человек. Более того, Он является всевластным Богом, который создал землю и небо и то, что между ними. И Он является вечно живым, самосущим. Посланник мусульман, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является тем посланником, чья пола пророчества простирается до Дня Воскресения. Его посланничество не является мертвым посланничеством. Более того, свежие и новые плоды и благословения Его посланничества доступны во все времена, и это является доказательством Его истинности в каждое время. Таким образом, в наше время Всевышний Бог тоже привел в действие эти доказательства и благословения, и изобилие милости, и, воздвигнув обетованного Мессию мир ему, Он подтвердил пророчество Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним и в наше время. И затем его приглашение является настолько всеобъемлющим, что распространяется на весь мир. «Скажи, о люди, воистину я посланник Аллаха ко всем вам. И не послали мы тебя иначе, как милосердие для миров». Книга, которая была дарована, является настолько совершенной и ясной, и настолько убедительной, что является книгой, в которой нет сомнения. В ней писания истинные, твердо стоящие и дающие стойкость в вере, и аяты ясные, слово решающее, мерило добра и зла, хранительница. Это означает, что религия мусульман по всем аспектам является завершенной и совершенной, что подтверждается печатью слов: «Сегодня довел я до совершенства для вас религию вашу, и завершил я для вас милость мою, и удовольствовался я для вас исламом как религией». Но как жаль, что мусульмане, имея такую совершенную религию, которая является средством и способом обретения Божьего благоволения, несмотря на все это, остались несчастными и не получают никакой части из благословения и плодов этой религии.
फिर किस कदर अफसोस है मुसलमानों पर कि वो ऐसे कामिल दीन जो रज़ाए इलाही का मूजब और बायस है, जो रज़ाए इलाही का मूजब और बायस है, रख कर भी बेनसीब हैं। ऐसे दीन को की इधर मंसूब होकर भी बेनसीब हैं और इस दीन के बरकत और समरात से हिस्सा नहीं लेते, बल्कि खुदा ताला ने Более того, когда Всевышний Бог установил одно движение, чтобы оживить эти благословения, большинство людей начали отвергать его и возвысили голоса против него, сказав: «Ты не посланник, ты неверующий». Хазур объясняет, когда Всевышний Аллах воздвиг Хазрата обетованного Мессию, мир ему, что является милостью пророчества святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, то они вместо того, чтобы принять его, начали отвергать его и начали провозглашать лозунг «Ты не пришел от Бога», выкрикивая «Ты неверующий». Далее обетованный Мессия, мир ему, продолжает: «Помните, что только признание единобожия не может притягивать те благословения, которые рождаются благодаря этому признанию и другим обязательным вещам, то есть добрым делам». Хазур поясняет, только благодаря признанию единобожия невозможно притянуть эти благословения. Более того, очень необходимо совершать добрые дела. И пока их нет, невозможно обрести благословение единобожия. Это означает, что их невозможно обрести, пока не совершаются добрые дела, растворившись в любви к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и следуя его прекрасному примеру. Обетованный Мессия, мир ему, продолжает: «Это правда, что таухид, единобожие, является той высочайшей вещью, которую должен принять каждый правдивый мусульманин и каждый богобоязненный человек. Но для исповедования единобожия существует еще один аспект, и им является любовь к Богу, то есть необходимость любить Бога. Основной целью и смыслом священного Корана является вера в то, что так же, как Всевышний Бог един и нет равного Ему, так же и в отношении любви, только Его одного мы любим так, как не любим никого другого, и в этом нет для Него сотоварища». И это и было основной целью учения всех пророков, мир им. Таким образом, если выражение «Ля иляхаилляллах» с одной стороны дает учение о единобожии, то с другой стороны оно дает наставление об осуществлении любви к таухиду, единобожию. И как я только что сказал, эти слова «Ля иляхаилляллах» являются настолько дорогими и наполненными смыслом, что подобных им нет ни в Торе, ни в Евангелии, и никакая другая книга в этом мире не дает такое совершенное учение. Слово «Илях» — «Бог» означает «такой любимый и возлюбленный, которому поклоняются». Этот принцип ислама полным и совершенным образом выражает суть любви. Помните, что исповедование единобожия без любви к Богу является несовершенным и неполным. Как об этом уже сказано, любовь Всевышнего Аллаха обретается только посредством святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и поэтому Всевышний Аллах объявил следующее: «Следуйте за мной, Аллах полюбит вас». Это означает, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, говорит, что если вы последуете за мной, то вы обретете любовь Всевышнего Аллаха. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, разъясняя суть таухида, единобожия и то, каким должен быть уровень исповедования верующим единобожия, изрекает: в сердцах тех людей, которые склонились к правителям и получают от них награды или титулы, возникает такое ощущение величия этих правителей, словно оно подобно величию Бога. Они становятся их поклонниками, и это является таким фактом, который искореняет в них исповедование единобожия
и далеко отбрасывает человека от его главной цели. Таким образом, пророки, мир им, дают учение, что между средствами и таухидом, единобожием, не должно ставиться знака равенства. Более того, каждое из них должно оставаться на своем месте. И конечным результатом всех дел должен быть таухид, единобожие. Они, пророки, хотят научить человека тому, что только Бог является предоставляющим человеку всякую честь, всякие удобства и удовлетворение нужд. Так что если против него воздвигать еще кого-то, то совершенно ясно и естественно, что один из двух бывает уничтожен. Хазур объясняет, когда возникает борьба между двумя противоположностями, одна из них бывает уничтожена, и когда борются два противника, то одному из них придется потерпеть поражение. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Поэтому таухид, единобожие, является тем, чему должно отдаваться предпочтение. Можно проявлять заботу о средствах, но при этом не считать их Богом. Хазур разъясняет, значит, необходимо использовать все средства, которые Всевышний Аллах предоставил нам, но при этом отдавать предпочтение таухиду. Благодаря таухиду также рождается любовь ко Всевышнему Богу, когда человек понимает, что прибыль и потери целиком находятся в его деснице. Он же является истинным благодетелем, и каждая частица этого от него, никто другой не имеет к этому никакого отношения. Когда человек обретает это чистое состояние, тогда он называется единобожником. Хазур поясняет, когда сложится такое положение, что человек полностью будет уповать на Всевышнего Бога, и между ними не будет ничего другого, тогда он будет назван единобожником. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Одним из условий исповедования единобожия является то, чтобы человек не считал богами камни или людей или какие-то другие вещи. Более того, он должен проявлять отвращение к тому, чтобы принимать их за богов. А второе условие таухида состоит в том, чтобы он не заботился только о средствах. Хазур объясняет, то есть упование на средства не должно быть сверх предела, и не следует считать только их выходом из положения. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Третий вид исповедования единобожия состоит в том, чтобы удалить свой нафс, побуждение души ко злу и все желания своей сущности, отказавшись от них, чтобы ничего не осталось между человеком и Богом. Иногда человек смотрит на свои достоинства и силу и считает, что такое-то и такое-то благо он смог совершить благодаря своей силе. При этом человек уповает на свою силу настолько, что каждое свое дело он связывает со своей силой. Человек становится единобожником тогда, когда он перестает считать своей силой чем-то значимым. Но теперь в этом месте возникает вопрос о том, что человек, как это доказано опытом, обычно несет с собой какую-то часть греха. Некоторые люди бывают вовлечены в большие грехи, некоторые в грехи среднего уровня, а некоторые становятся добычей очень тонкого рода грехов. Таких, например, как скупость или показуха, или они бывают охвачены такого же рода другими грехами. До тех пор, пока человек не освобождается от них, он не может обрести потерянный им свет. Факт заключается в том, что Всевышний Аллах дал очень много повелений. Некоторые из них такие, выполнение которых невозможно для каждого человека, такие как, например, хадж. Он обязателен для того человека, у кого есть возможность совершить его. При этом его путь должен быть мирным и для оставшихся, находящихся на его попечении людей. Должно быть достаточно средств для жизни в его отсутствии. Хазур поясняет, то есть оставшаяся дома его семья не должна голодать, в то время как он поехал в хадж. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Если такого рода и другие условия будут исполнены, то он может совершить хадж. То же самое относится к закату.
Его платит тот, кто имеет достаточно средств для его уплаты. Также изменение бывает и в молитве. Хазур поясняет, молитва сокращается во время путешествия, или иногда в некоторых случаях молитвы соединяются. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Но есть одна вещь, в которой нет никаких изменений, и это «Ля илляха иляллах, Мухаммаду Расулуллах». И истина является то, что все остальное является дополняющим эти слова. Исповедование единобожия не выполняется до тех пор, пока не совершается поклонение. Это означает, что произносящий «Ля илляха иляллах, Мухаммаду Расулуллах» тогда будет правдивым в своем признании, когда он на практике действительно докажет, что для него действительно нет никакого другого любимого, нет никого, в ком он нуждается, и нет никого, кто является его целью, помимо Всевышнего Аллаха. И когда его состояние бывает таким, и действительно образ его веры и ее практическое осуществление проявляет это признание, тогда он не является лжецом в этом признании перед Богом. Когда все материальные вещи словно сгорели, и согласно его вере все они погибли, тогда его уста произносят «Ля илляха иляллах», и слова Мухаммада Расулуллах, являющиеся второй частью этого выражения, служат для него примером, потому что благодаря примеру каждое дело становится легким. Пророки, мир им, приходят в качестве примеров. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был вобравшим в себя все совершенства примеров, потому что в нем соединились примеры всех пророков. Однажды на одном собрании был поднят вопрос о том, что у иудеев тоже есть таухид, и в чем ислам представляет большее понимание таухида. Такой вопрос был задан, и Хазрат обетованный Мессия мир ему ответил, у иудеев нет таухида, у них, несомненно, есть внешняя оболочка таухида, но только внешняя оболочка не может быть ничем полезна. Таухид имеет разные уровни, без знания которых невозможно понять суть таухида. Только произнесение слов «Ля илляха иляллах» не является достаточным. Сатана тоже может произносить их. До тех пор, пока суть «Ля илляха иляллах» на практике не подтверждена в сущности человека, он еще не достиг понимания единобожия. Вы сами скажите, разве это есть у иудеев? Хазур поясняет, задающий этот вопрос был иудеем. Далее обетованный Мессия мир ему говорит, начальный уровень и начальная стадия исповедования единобожия является такой, что человек не совершает никакого дела, противоречащего словам Всевышнего Аллаха. И никакое его дело не должно противоречить любви ко Всевышнему Аллаху, и он словно растворился и исчез в любви и повиновении Всевышнему Аллаху. По этой причине значение слов «Ля илляха иляллах» следующий. «Ля ма'буда ли валя махбуба ли валя мута ли илляллах». Помимо Аллаха, нет для меня того, кому поклоняются, нет для меня любимого, и нет для меня того, кому повинуется. Знайте, что ширк многобожия имеет разные виды. Один из них называется очевидным многобожием, а другой — скрытым многобожием. Примером очевидного многобожия является то, например, как многобожники считают богами идолов, деревья или другие вещи. А скрытым ширком, многобожием, является, например, почитание человеком какой-то вещи, подобно тому, как он почитает или должен почитать Всевышнего Аллаха. Или он любит какую-то вещь так, как он любит Всевышнего Аллаха, или он боится ее, или уповает на нее. Теперь поразмышляйте и посмотрите, разве верующие в Тору обладают совершенным образом такой истиной? Даже вам это известно. Хазур поясняет, Хазрат обетованный Мессия мир ему обращается к человеку, задающему этот вопрос. Обетованный Мессия мир ему продолжает.
कुरान शरीफ ने Вам тоже известно, что они совершили еще при жизни Хазрата Мусы. Если Тора была бы достаточной, то должно было бы случиться так, что иудеи очистили свои души, अल्लाह ताला तुमको अपना महबूब बना но они не получили очищения и продолжали быть жестокосердечными и оскорбляющими. इंसान को महबूब Хазур поясняет, तक पहुंचा देती है они даже начали спорить с Хазратом Мусой, мир ему. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит, नमूना थे такое влияние содержится только в священном Коране, который оказывает особого рода воздействие на сердце человека, при условии, что он не отворачивается от него и восприятии его смыслов и в следовании ему на практике. कि खुदा ताला के И примеры этого продолжают существовать во все времена, как это все еще существует и в наше время. Священный Коран изрекает, «Скажи, если любите вы Аллаха, то следуйте за мной. Аллах полюбит вас». То есть, о посланник, скажи этим людям, что если вы любите Всевышнего Аллаха, то следуйте за мной, и Всевышний Аллах сделает вас любимыми им. Совершенное повиновение святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, доводит человека до уровня любимого Богом. Откуда стало ясно, что он, святой пророк, является примером совершенства единобожника? और नामो निशान भी Затем, если бы иудеи были последователи истинного единобожия, то у них не было бы никакой причины для того, чтобы отойти от такого единобожника. Хазур поясняет, то есть они должны были уверовать в святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Обетованный Мессия, мир ему, изрекает, они должны были бы помнить, что отвержение печати посланников Всевышнего Бога и испытывание к нему сильной ненависти является очень страшным делом. И несмотря на то, что в их книге Торе содержалось предсказание о нем, они отвергли его. Что могло быть причиной этого, кроме того, что отвердили сердца их? Однажды, рассказывая о неверном вероучении относительно Хазрата Иисы, мир ему, обетованный Мессия, мир ему, изрек, «Ислам принес настолько очищенное и чистое единобожие, подобно которому и даже следов подобия которому нет в других религиозных общинах и религиях, до такой степени, что моим вероучением является то, что хотя в первых книгах тоже рассказано о единобожии, и смыслом и целью воздвижения всех пророков миром тоже было распространение таухида и единобожия, но тот путь и вид, в котором принес таухид печать пророков, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и тот путь, по которому Коран раскрыл степени таухида, нет ни в какой другой книге. И скажите, после того, как они захотели загрязнить этот чистый источник, осталось ли какое-либо унижение, которым бы они не хотели унизить ислам? Хазур поясняет, то есть речь идет о тех людях, которые противодействуют Хазрату обетованному Мессии мир ему и не веруют в смерть Хазрата Исы мир ему, и в некоторых случаях они приравняли его к Богу и при этом все еще называют себя мусульманами. Обетованный Мессия мир ему изрекает, более того, еще одним их несчастьем является то, что когда им предлагается тот истинный ислам, который принес святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и священным Кораном ими доказывается, что они ошибаются, то они говорят, так верили наши отцы и наши праотцы. Но я говорю, разве сказав это, они могут освободить себя от ответственности? Нет. Более того, согласно священному Корану и в соответствии с давним обычаем Всевышнего Бога, этими словами исполнился один довод, в соответствии с которым, когда пришел какой-то пророк и посланник Бога, противники, услышав его учение, сказали, «Мы не слышали об этом среди первых праотцов наших». Разъясняя единобожие и многобожие приравнивание средств к Богу, обетованный Мессия мир ему изрекает, таухид не означает только произнесение языком слов «Ля илляха илляллах Мухаммаду Расулуллах». Более того, таухид означает, что Божье величие прекрасным образом утвердилось в сердце человека, и величие ничего другого не заняло места в его сердце.
и считать пречистую сущность Всевышнего Аллаха, тем, кому возвращается каждое дело, каждое движение и покой, и полагаться на Него в каждом деле, и нет никакого рода надежды и упования ни на кого, кроме Аллаха, и не было бы дозволено никакого рода приравнивания к сущности Всевышнего Бога и к Его качествам. В наше время уже раскрылась истина относительно многобожия, поклонения созданиям, и люди уже начали проявлять недовольство этим. Хазур поясняет, то есть даже христиане, которые считали Иисуса мир ему Богом, начали проявлять недовольство и отошли от этого. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Поэтому в европейских странах христиане с каждым днем испытывают все большую неприязнь к своей религии. И это подтверждается теми газетами, журналами и объявлениями, которые люди ежедневно читают здесь, в Индии. Хазур поясняет, в наше время скорость возрастания проявления этой неприязни увеличилась в 1000 раз. Более того, многие люди остались христианами только по названию, и они даже не верят в догму, что Хазрат Иса, мир ему, все еще живой, или в то, что он является Богом. Более того, они вообще отрицают существование Бога. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Одним словом, никто теперь не верует в необходимость поклонения созданию. Да, многобожие поклонение средствам является такого рода многобожием, которое многие люди не понимают. Например, земледелец утверждает, что до тех пор, пока он не обработает землю и не посадит семена в землю, и они не принесут плоды, жить невозможно. И также все люди, занимающиеся своей профессией, полагаются на свою профессию и считают, что если они не будут заниматься своим делом, то без этого жизнь невозможна. Вот это и называется поклонение средствам. И это из-за того, что нет веры в могущество Всевышнего Бога. Не говоря уже о профессии и тому подобным вещам, даже те вещи, от которых зависит жизнь, такие как вода, воздух, пища, не могут принести пользу человеку до тех пор, пока не дозволил Всевышний Бог. По этой причине, когда человек пьет воду, он должен думать о том, что Всевышний Бог создал эту воду, и вода не может принести ему никакой пользы, пока Всевышний Бог не пожелает этого. Вода может принести пользу только по желанию Всевышнего Бога. И когда Богу бывает угодно, та же самая вода может причинить вред. Однажды один человек держал пост, и когда во время ифтара, разговения, он выпил воду, она подействовала на него как яд, и он сразу лег. Хазур поясняет, то есть как только он выпил воду, он почувствовал такую боль, что он не смог стоять. То есть та же самая вода, дарующая жизнь, для него стала подобна яду. Иногда некоторые люди во время ифтара пьют очень много воды, которая становится очень вредна для них, поэтому надо быть очень осторожным в этом отношении. Обетованный Мессия мир ему изрекает, любое дело, относится ли оно к общественной жизни или какое-то другое дело, до тех пор, пока в него не вложено благословение с неба, оно не может быть благословенным. Короче говоря, должна быть совершенная убежденность во влиянии Всевышнего Аллаха. В том, в ком нет такой веры, присутствует элемент атеизма. Вначале дело совершается на небе, и затем оно совершается на земле. Хвастовство не является таухидом. Посмотрите на богословов, которые увещевают других, но сами ничего не делают из того, о чем увещевает. И поэтому к ним не осталось никакого рода доверия. Об одном богослове рассказано, что когда он произносил проповеди, среди его слушателей была его жена. Он увещевал о важности подаяния и прощения грехов. Оказавшись под впечатлением его проповеди, одна женщина сняла со своей ноги браслет и отдала его этому богослову. В ответ на это богослов сказал, «Неужели ты хочешь, чтобы другая твоя нога сгорела в гиене?» Услышав это, она отдала ему и второй браслет. Когда проповедник пришел домой, его жена тоже хотела дать что-то нуждающимся, следуя его увещеванию. Но богослов сказал, такого рода вещи рассказываются для того, чтобы их слышали люди,
а не для того, чтобы делать это самому. И он сказал, если бы мы поступали иначе, то невозможно было бы жить. Хазур поясняет, таково же положение богословов нашего времени. Обетованный Мессия мир ему изрекает, о таких людях есть следующая поговорка, произносящие проповедь, находясь в одиночестве, делают противоположное тому, что они произносят с минабара. Затем, рассказывая о том, каким должно быть состояние истинного верующего, установленного на единобожии, обетованный Мессия мир ему сказал, верующий является беспечным в отношении мирских вещей. Он нуждается только в довольстве Всевышнего Бога. И он каждый момент следит за повиновением Ему, потому что если его дело с Богом, то он не испытывает никакого страха относительно вреда или пользы. Когда человек приравнивает кого-то ко Всевышнему Богу, он оказывается вовлеченным в такие грехи, как показуха, высокомерие и тому подобные грехи. Помните, что это приравнивание является ядом, и в словах калимы «Ля иляха илlallah» в первой ее части «Ля иляха» тоже отрицается это приравнивание, потому что когда человек ради какого-то человека не выполняет какое-то повеление Всевышнего Бога, то в конце концов он приравнивает его к каким-то качествам Бога, и по этой причине он окажется неспособным выполнять это повеление Всевышнего Бога. Поэтому при произнесении «Ля иляха» человек отрицает и такого рода богов тоже. Значит, он не приравнивает никого никаким качествам Всевышнего Аллаха, и это является истинным значением слов «Ля иляха». В разных книгах описаны разные случаи. Так, например, описаны случаи, связанные с постящимися людьми. Когда какой-то богослов хочет показать, что он держит пост, то когда хозяин предлагает ему что-то, богослов вместо того, чтобы сказать правду, что он держит пост, хочет показаться в глазах хозяина подавляющим свои желания и говорит, «У меня есть обстоятельства, препятствующие этому». Хазур объясняет, то есть он четко и ясно не говорит, что он держит пост, а говорит, что у него есть причина, по которой он не может есть и пить. Далее обетованный Мессия мир ему изрекает. Короче говоря, есть много такого рода скрытых грехов, которые уничтожают добрые дела. Хазур поясняет, таким образом, проявление притворства и фальши тоже является скрытым грехом, и постепенно они уничтожают добрые дела, и человек удаляется от единобожия. Обетованный Мессия мир ему изрекает. Богатые люди бывают вовлечены в высокомерие и надменность, которые продолжают поглощать их добрые дела. По этой причине некоторые бедные люди, у которых не бывает такого рода мыслей, опережают их. Хазур объясняет, это происходит по той причине, что высокомерие и надменность отдаляют человека и от единобожия тоже. Обетованный Мессия мир ему говорит, короче говоря, показуха и подобные ей грехи похожи на крысу, которая скрытно продолжает поглощать дела. Всевышний Бог является очень благородным, но чтобы прийти к Нему, очень необходимо смирение. Чем больше в человеке будет эгоизма и высокомерия, относится ли это к его знаниям, положению в обществе или его богатству, или семье и роду, тем дальше позади он останется. Поэтому в некоторых книгах написано, что среди сиидов было мало святых людей, потому что у них возникает высокомерная мысль относительно их рода. После первых веков появления у них такой мысли, они остались позади. Такого рода препятствия делают человека несчастным и лишенным милости Бога. Очень мало тех, кто бывает спасен от этого. Богатство и имущество тоже являются одним из препятствий. И такого рода вещи, как богатство и имущество, являются препятствием на пути исполнения повелений Всевышнего Бога. И когда человек не выполняет повеления Всевышнего Бога, он отдаляется от единобожия. Обетованному Мессии мир ему было ниспослано одно откровение в следующих словах. «Ты от меня, и я от тебя». Из-за него у людей возникали вопросы, и они говорили, что эти слова противоречат единобожию.
В ответ он сказал: «Слова «ты от меня» совершенно понятны, и невозможно подвергать их какого-то рода возражению или критике. Мой приход состоялся только по милости Всевышнего Аллаха, и из-за Него. Следует помнить, что факт заключается в том, что поскольку в Священном Коране снова и снова говорится о том, что Всевышний Аллах единый и нет равного Ему, то истина состоит в том, что вера в единобожие не может быть совершенна до тех пор, пока она не станет чистой от всякого видов многобожия. Исповедование единобожия осуществляется только тогда, когда человек на самом деле начинает верить в то, что Всевышний Аллах в соответствии со своей сущностью, в соответствии со своими качествами, является основой всего и бесподобен в своих делах. Хазур поясняет, то есть верит в то, что все его качества и его сущность охватывает все, и все связано с его сущностью, и бесподобными являются совершаемыми им дела и их последствия. Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Незнающие выдвигают возражения против этого моего откровения, не понимая его сути. Но, несмотря на то, что на словах они признали единство Бога, они все еще придают качество Бога другим. Так, например, они считают Хазрата Мессию мир ему оживляющим и умерщвляющим и знающим сокровенное, и они считают его вечно живым, самосущим. Разве это не ширк, не проявление многобожия? Это очень страшный ширк, который погубил христианский народ. И теперь, к несчастью, мусульмане внесли такого рода их вероучения и в свои вероучения. Так что не придавайте такого рода качества Всевышнего Аллаха кому-то человеку, даже если он является пророком или святым. И также не считайте никого соучастником в делах Всевышнего Бога. В мире продолжается цепочка средств, и некоторые люди до такой степени поклоняются этим средствам, что забывают Всевышнего Аллаха. Истинная суть таухида, единобожия, состоит в том, чтобы не осталось даже малейшего многобожия, приравнивания к средств к Богу. Никогда не следует верить, что результат действий вещей зависит только от них. Более того, надо верить, что результат действий этих вещей им даровал Всевышний Аллах. Например, турбат, растение, корень которого используется как лекарство, слабит, а яд убивает. Теперь посмотрите, способности и результат действия этих вещей не сам по себе, более того, это вложил в них Всевышний Аллах. Если он извлечет это действие из них, то турбат не сможет быть слабительным, а яд не сможет убивать, и никто не сможет умереть, употребляя его. Короче говоря, не следует придавать средствам чрезмерного значения и уповать на них сверх предела, и не следует делать кого-либо соучастником в качествах и делах Бога. И тогда истинное исповедование единобожия будет доказано, и такого человека будут называть единобожником. Но если он приравнивает кого-то другого к качествам и делам Бога, то сколько бы он ни произносил слова таухида языком, он не может называться единобожником. Такими единобожниками являются даже последователи течения Ария Самадж. Они произносят своим языком «Мы верим в одного Бога», но несмотря на это признание, они также утверждают, что Бог не создал душу и материю, и они не нуждаются в Боге для своего существования и сохранения, то есть они по своей сущности независимы. Что может быть большим ширком, многобожием, чем это? Также есть очень много людей, которые не могут отличить ширк от таухида, многобожие от единобожия. Они совершают такого рода дела и поступки или имеют такого рода вероучения, в которых содержится очевидный ширк. Например, они говорят: «Если бы не было такого-то человека, то мы погибли бы, или не совершилось такое-то и такое-то дело». Так что человек не должен придавать чрезмерного значения цепочке средств и принимать кого-либо как соучастника в качествах и делах Бога. В тех силах и способностях, которые Всевышний Аллах даровал человеку,
он не может приступить заложенного в них ограничения. Так, например, он создал глаза, чтобы смотреть, и уши, чтобы слушать, язык, чтобы говорить и ощущать вкус. Теперь никто не может утверждать, что он должен использовать свои уши, чтобы смотреть, вместо того, чтобы слушать ими, и он должен использовать язык, чтобы слышать, вместо того, чтобы говорить и ощущать вкус. Эти органы и способности ограничены в своих действиях и результатах действий. Но Всевышний Аллах не ограничен в своих делах и качествах, и нет ничего подобного Ему. Короче говоря, такой таухид будет осуществляться только тогда, когда твердо верят, что в каждом аспекте Всевышний Аллах один, и нет Ему соучастника. И человек понял, что его сущность смертна и ничего не значащая, и его самость, и его планы и средства не имеют никакого значения. Затем, относительно части полученного им откровения, «Я от тебя», обетованный Мессия мир ему изрекает. Чтобы понять эту истину, следует помнить, что такой человек, доходя до совершенной степени небытия, уже обрел новую, чистую жизнь, и Всевышний Бог, обратившись к нему, сказал: «Ты от меня», что является доказательством его приближения к Богу и его обладания глубокими знаниями от Бога. И этот человек бывает средством проявления единобожия и Божьей чести, величия и славы. Он является очевидным и живым доказательством существования Всевышнего Аллаха. И таким путем Всевышний Аллах как бы проявляет себя посредством Него. И Он является зеркалом проявления Всевышнего Бога. В то время, когда Его сущность является зеркалом, в котором отражается Бог, Всевышний Аллах говорит Ему: «Я от тебя». И такой человек, который слышит голос «Я от тебя», приходит в этот мир в то время, когда стерлись даже следы поклонения Богу, поскольку в настоящее время тоже возросли пороки и безнравственность, и не видно путей, благодаря которым можно познать Бога и дойти до Него, то Всевышний Аллах установил эту общину, и только по своей милости и благодати Он воздвиг меня, чтобы я сообщил людям, пренебрегающим Всевышним Аллахом и не знающим Его, о Его существовании, и не только сообщил, но и показал им тех людей, которые будут приходить сюда с правдивостью, терпением и преданностью. На основании этого Всевышний Аллах, обратившись ко мне, изрек: «Ты от меня, и я от тебя». И Он изрекает: один из видов таухида состоит в том, чтобы удалить свои личные страсти и растворить свою сущность в Его величии. Затем, рассказывая об искренности сподвижников, Он изрекает: посмотрев на обстоятельства уважаемых сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, человек удивляется тому, что они не думали ни о жаре, ни о холоде. Они не думали о своей чести, и они были зарезаны подобно овцам. Показать такой пример непросто. Что еще могло быть большим доказательством искренности этой общины, что они, пожертвовав своей жизнью, доказали свою искренность. Они были готовы покинуть этот мир, чтобы отправиться в путешествие в мир иной, подобно тому человеку, который стоит у порога своего дома, чтобы отправиться в путешествие. В делах людей очень большая часть бывает от мирского, и они думают о том, чтобы сделать такое-то дело и такое-то до тех пор, пока не наступает предопределение. Бог не таков, чтобы позволить пропасть кому-то тщетно. Возражение, что имущество будет погублено после смерти, неверны. Каким было имущество Абу Бакра и других сподвижников во время святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним? У них было 100 или 200 рупий или чуть больше, но за то, что они пожертвовали им, они получили такое большое воздаяние, что Он сделал их падишахами, и они стали наследниками Хасрова и Цезаря. Но гордость Всевышнего Бога не желает, чтобы какая-то часть пожертвований предназначалась для Бога, а другая для сатаны. Суть таухида тоже заключается в том, чтобы никакая часть пожертвований не была для кого-то другого помимо Бога. Принятие таухида единобожия подобно смерти, но на самом деле такая смерть является жизнью. Затем обетованный Мессия мир ему изрекает: «Знайте поистине, после этого мира есть другой мир,
который никогда не закончится, и вам надо подготовить себя для этого мира. Великолепие этого мира заканчивается здесь же, в этом мире, но нет предела благам и радостям другого мира. Я говорю правду, что человек, отдалившийся от всех этих мирских вещей, и является верующим. И когда человек уже принадлежит Богу, тогда не может быть такого, чтобы Всевышний Бог оставил его. Не считайте Бога несправедливым. Тот человек, который ради Всевышнего Бога теряет что-то, получает во много раз больше того, что он теряет. Если вы будете отдавать предпочтение угождению Всевышнему Богу, а не отдавать предпочтение желанию иметь детей, то будьте абсолютно убеждены в том, что вы обретете потомство. И если вы не будете отдавать предпочтение обретению богатства перед угождением Богу, Он обязательно даст вам богатство. Не прилагайте усилия для двух вещей, потому что невозможно прилагать усилия с одинаковым успехом для двух вещей одновременно. Приложение усилий должно быть только ради одного. Прилагайте усилия только ради обретения Всевышнего Бога. Хазур поясняет, те люди, которые ради Всевышнего Бога оставляют мир, получают и мир тоже. Но для этого есть одно условие – защитить себя от всякого рода многобожия. Обетованный Мессия мира он продолжает, «Я еще говорю, что основным корнем ислама является таухид». То есть в человеке не должно быть ничего иного, кроме Всевышнего Бога. Человек не должен быть порицающим Бога и Его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Даже если его постигает какая-то беда или затруднение, или он подвергается боли или мучению, из его рта не должна выходить жалоба. Беда, которая постигает человека, постигает его из-за него самого. Всевышний Бог не является несправедливым. Да, иногда правдивых людей тоже постигает беда. И другие люди считают ее бедой, но на самом деле это не является бедой. Это бывает как награда, и из-за этого их связь со Всевышним Богом укрепляется, и их статус повышается. Другие люди не понимают этого, и когда тех людей, которые не имеют связи со Всевышним Богом, постигает какая-то беда, в качестве наказания за их дела, они становятся еще более заблудшими. И о таких людях Всевышний Аллах сказал, в сердцах их недуг, и Аллах увеличил недуг в них. Так что всегда страшитесь Бога и просите у Него Его милости, чтобы не случилось так, чтобы вы стали из тех, которые порвали связь со Всевышним Богом. Тот человек, который входит в общину, установленную Всевышним Богом, не делает какого-то одолжения Всевышнему Богу. Более того, милостью и одолжением Всевышнего Бога является то, что Он даровал ему способность сделать это. И Бог способен на то, чтобы, уничтожив один народ, создать другой народ. Это время похоже на времена Лота и Ноя. Но вместо того, чтобы пришла сильная кара и мир был бы уничтожен, Всевышний Аллах по своей милости и милосердию пожелал улучшения мира, и Он установил это движение. Это возлагает на нас большую ответственность, и мы должны понять это учение и суть таухида, единобожия. В другом месте он изрекает, «Самым необходимым для нашей общины является то, чтобы входящие в нее люди произвели в себе чистые изменения, потому что они получат новые знания от Бога. И если кто-то претендует на получение знаний от Бога, но не следует им, то это является только его хвастовством. Пусть лень других людей не сделает нашу общину пренебрегающей своими обязанностями перед Богом и не придаст нам смелости стать ленивыми». Хазур объясняет, то есть, глядя на пример этого мира, не следуйте ему. Обетованный Мессия мир ему продолжает, «Да будет так, чтобы наша община, видя их охлаждение к Богу, не ожесточилась сердцем. Человек обладает многими желаниями и мечтами, но никому не известно сокровенное о судном дне и предопределении. Жизнь не проходит согласно желаниям. Цепочка желаний — это одно, а цепочка судьбы и предопределения — это другое. И эта цепочка и является истиной. У Бога есть истинная биография человека, и Он не знает, что там написано, поэтому, разбудив свое сердце, следует размышлять. Мы всегда должны анализировать себя, да будет так, чтобы Всевышний Аллах даровал нам понимание истинной сути таухида, и каждое наше дело было ради снискания довольства Всевышнего Бога. После пятничной проповеди я возглавлю заупокойную молитву уважаемого Абдуль-Карима Аббасу Сахиба из Сирии, который скончался 5 мая. «Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун».
Он имел честь дать баят в 2005 году, и он присоединился к тем, кто пришел позже, но опередил многих. Он был единственным мусульманином Ахмади в своей семье. Он вступил в систему Аль-Васия в 2009 году. Он регулярно выплачивал взносы. В прошлом году из-за положения в их стране его финансовое положение ухудшилось, но он продолжал платить взносы. Если он находился далеко, то обязательно отправлял их через кого-то из родственников. Покойный болел диабетом, и его здоровье было очень плохим. Он был очень худым. Недавно, по причине плохого здоровья из-за боли, он предстал перед Всевышним Богом. Ему проповедовал уважаемый Мульхам Аладец Сахиб, и благодаря своей искренности и правдивости он получил возможность принести обет верности очень быстро. Мульхам Аладец Сахиб пишет о нем: «Благодаря своему искреннему поиску истины и благодаря своему высокому уровню духовности он принял истину, не читая много книг. И уже через 1 месяц проповедования он принес обет верности. После баята он видел во сне, что он совершает молитву в мечети Аль-Куба вместе с великими сподвижниками святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и все они одеты в белые одежды. Он рассказал, что во время той совместной молитвы его состояние было высоко духовным. Покойный испытал большую радость, увидев такой сон. И он часто говорил: «Этот сон является доказательством того, что мое решение дать обет верности было правильным». Но по своей скромности он часто спрашивал: «Разве я достоин того, чтобы совершать молитву вместе со сподвижниками святого пророка? Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Где бы он ни находился, он везде проповедовал, и в этой связи не испытывал никакого страха и не боялся никакого порицания. Это заслуживает того, чтобы рассказывать об этом в связи с тем, что он жил в таком районе, где люди совсем не были готовы слушать что-то против их вероучений и обычаев. Несмотря на свою тяжелую болезнь, он постоянно поддерживал связь с общиной и продолжал читать и изучать доводы и очень мягко рассказывал их другим людям. Он был известен как человек с мягким сердцем и тихим голосом. Своими делами он доказывал, что болезнь не может быть препятствием для проповедования, и каждый может принимать участие в том, чтобы распространять весь Хазрат Обетованного Мессии мир ему. Когда он проповедовал и упоминал имя Хазрата Обетованного Мессии мир ему, его глаза наполнялись слезами. Когда речь шла об истине, он всегда говорил мужественно и храбро, и слушающие его не могли понять, как может этот слабый человек говорить так громко. Поскольку в своей семье он был единственным мусульманином Ахмади, его родственниками отвезли его тело в их родную деревню, и поэтому и мусульмане Ахмади не смогли прочитать его заупокойную молитву. Как бы то ни было сейчас, после пятничной молитвы, мы прочитаем его заупокойную молитву. Хани Тахир Сахиб пишет: «Покойный был очень искренним и преданным мусульманином Ахмади. В 2009 году он предложил создать для меня веб-сайт. Я извинился, сказав, что у меня мало времени для этого. Он сказал: вы только присылайте мне свои статьи, остальное я сделаю сам. И он создал очень красивый веб-сайт. Он всегда проявлял интерес, сильное желание и боль ради служения общине». Маджир Амир Сахиб написал: «Покойный Мухаммад Аль-Аббас вместе со мной имел возможность работать над редактированием переводов книг Хазрата Обетованного Мессии мир ему. В это время я очень сильно ощутил, что покойный работал с необыкновенной искренностью и проницательностью, и он быстро завершил свои дела. Он никогда не считал свою болезнь препятствием в этом деле. Более того, он даже никогда не упомянул своей болезни. Он считал чтение писаний Хазрата Обетованного Мессии мир ему большой честью для себя и испытывал от этого большую радость. И он часто говорил: глубокие знания и учения Хазрата Обетованного Мессии мир ему должны дойти до арабов как можно быстрее, чтобы они тоже получили пользу от них и были наставлены». Он был наполнен любовью к халифу общины, да возвысит его Всевышний Аллах степенями в раю и простит его. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر